Всем привет, привет. Едем смотреть. Дом на продажу есть. Селыще Козельсина, Полтавская область, Кременчугский район. В этом селище для жизни все есть. Железная дорога проходит. Кременчуг, Полтава ездит, электричка останавливается здесь. Ездит также автобус на Кременчуг. Три или четыре раза в день и по выходным ездит автобус на горишнее плавне То бишь в субботу и в неделю. Ага, нас уже ждут. Все, сейчас будем ехать за одним человеком. Так, что вам за это селище, я еще расскажу сейчас. Больница есть, школа есть, садик есть, магазины есть, отделение банков есть, стоматология есть. Ну, в принципе, для жизни все есть. Стадион есть, тренажерный зал есть кому. В общем, еще небольшое, компактное, асфальтировано, грязи нету нигде. Так что мы здесь четвертый год живем, уже снимаем жилье. Пока нам нравится, пока все хорошо. Так что как-то так вот объяснил я вам все. Ну и, соответственно, посмотрим сейчас дом, что там есть, что там нету, какая цена, есть ли торг, нету торга. Все буду показывать вам. Так, вот такие будиночки подъехали, вот такие забор, там сарайчик, колодец, вода из колодца, погреб, летняя кухня, ну и сам будиночек. Так, генератор тарахтит, потому что нема светла. Сейчас я вам буду показывать, что оно и как. Вот этот будиночек, сейчас отсюда крыша шифер, на деревянные. Так, тут у нас закрыто все. Летняя кухня. Все пристроечки. Так, туалет на дворе, дивлюсь. Так, тут все пристроечки. Ну, багато ходить не буду, потому что грязь тут трошки. Чтоб хату не наносить. Но основное я вам покажу, будинок. Я думаю, это самое главное. Так, вот такие вот двери деревянные. Заходим. Холодная веранда. Холодная веранда. Высота 2 метра здесь. Так, вот так вот все. И налево деревянная дверь. Заходим сюда налево. Так, о -о, высоченькие потолки. Наверное, 3.30, Вот так десь Так, що тут у нас подивимося Пали кразі сам чи що воно застилений А ні, забетонировано якось покрашено Так, газ, дивлюсь іде газ Газовий щтчик є так, а ну світло є, нема А, світла ж нема генератор трахти даю. сам кажу и сам спрашиваю. Так, ну это длина такая комната, 2,50 метров на 7 длиною. Так, налево комната пришла. Так, что у нас? Печь. Печь отапливается газом. Форсунки стоят. Вот такое отопление здесь. Батареи нету, дерюсь, Такого ничего нет, нету. Так, тумблерок стоит. Это тоже, я не знаю, коридор, кухня, что оно, не кухня. В общем, такая комната. Все, высота потолка такая же. И она проходная, идет сюда. У нас комната. Вот там еще. Вот такая комната, покажу вам все пол везде как забетонирован или или не или а покрашен не пойму я что оно за пол ну такой какой-то он так и с этой стороны вам покажу еще вот такие бутылок никто не живые Сами понимаете, может, здесь и сырость повыступала. Что-то такое, мабуть. И вот сюда комната. Как спальня невеличка. Вот так. Не с этой стороны я вам покажу. так, так, идем дальше так, тут я так понимаю тоже какая-то грубка что-то с теплом связанное и комната еще вот сюда идет ага, да и сюда еще комната идет все правильно я сказал это тепло и тут идет на эту спальню на ту спальню и сюда, где стоит печь. Так, там проводка якась. вот так. Да Та не, не проводка, а что Трошки такие, ну ничего. Лопнуто, можно сказать. И вот с этой стороны. Вот такие будиночек на продаж. Вот такие будиночек. Сейчас застою. Все вам расскажу. Сейчас выйду. Расположение. Вот вход, там холодная веранда. Тут может быть кухня, потому что газ здесь. Это может быть кухня. Заходим сюда. Здесь я. Коридор. Ну, не знаю, в общем, не буду гадать. Комната пошла прямо, проходная, через нее направо еще одна. И еще одна комната вот идет направо. Вот такие будинок к вам. К вашему обзору. Все закрываю. Сейчас узнаем квадратуру. Если он знает, если не знает, номер телефона будет у вас в описании на экране. Позвоните. И тогда вам все расскажут. Сколько сот земли сейчас узнаю еще. И вам скажу, соответственно. Все, выходим. Так, я же вам не показал цоколь вид мостку. Сейчас покажу. И по дому покажу. Лопнутый, не лопнутый, чтоб вы чтобы вы бачили. Чтобы вы бачили. И вот так вам покажу. Сюда, смотрите. И дальше сейчас пройдусь, покажу вам. покажу дальше. Так, вот такие заборы от соседей идут. И дальше. Ну, нигде не видно, чтобы лопнутый был. Нема ничего такого. Нема ничего такого страшного. Вот вам. Вот так покажу все. Вот так все вам покажу. И с этим туда еще обиду показал. Вот такий будинок. Теперь уже вам, мабуть, все показал. Все, погреб есть, туалет на дворе, хоть хате нема, ну вы бачили все. Так, подивились мы с вами будиночек, все документы. Готовик к продаже. Готовик продаже. Квадратуру не помню. Скільки сот землі не помню, потому що документи остались в його дома. Ну, на другому будиночку. Так що, якщо кого зацікавить, подзвоните і вам він все скаже і розкаже. Цена цього будиночка 9000 доларів. Номер телефона будет на экране и в описании. Звоните, балакайте, розмовляйте. Є е торг. Так що всі питання по телефону. Всім гарних покупок. До нових зустрічей. Пока-пока. Скоро побачимось.